Добрый вечер, мои хорошие. Сегодня мы с вами собрались за вечерним чаем, чтобы обсудить одну очень важную тему. Скажите, мои родные, как давно вы целовали руки своей матери? Вот-вот. Не можете вспомнить, и я не могу, потому что никогда этого не делал. И время нельзя вернуть вспять. Мама уже ушла. Я бы сейчас с таким удовольствием и с таким бы благоговением это сделала, но время упущено. Но все можно исправить. Я решила записать практику у камина, в которой на ментальном плане можно сделать то, что мы не успели сделать. Или работа на ментальном плане может стать той репетицией, которую вы сделали в реальной жизни. Что для этого нужно? Нужно наше воображение, прежде всего. Нужно четкое понимание, что хотим мы подарить нашей матушке. Любовь, тепло, радость, что-то другое, то сокровенное, чего мы ей не додали. И разве вправе мы ждать, чтобы мироздание откликнулось над тем, чего мы не отдали самому родному и самому близкому человеку? Итак, давайте практика. Я пока условно назвала ее у камина, потому что нам нужен живой огонь. И я еще хочу очень поблагодарить Свету Тишкову за то, что во время ее духовного маяка 2020 года, слушателем которого я имею честь быть, во мне рождается столько новых практик, которые я, безусловно, в это верю. Я создам, я опишу их в книгах, я издам эту книгу. И сегодня у меня такая тут салфеточка, да, на которой все лежит, Светуль. Вот, и девочки, эту салфетку мне подарили в Минске, когда я ездила туда как лектор компании и проводила мероприятия очень серьезные, с большим количеством участников. И я всех вас, девчонки, из Минска люблю. Я вообще люблю Белоруссию. Света Чекан, тебе вот низкий поклон за то, что ты так тепло со всей своей командой принимала меня. И всем, кто из Беларуси сейчас, из других городов, которые мне напомнили какие-то моменты из моей жизни, то ли реализации, то ли без реализации, которые нужно доработать, это вот просто замечательно. Когда я ехала по Минску, я увидела там высотное здание, на котором были 3 женские фигуры. И я воскликнула: «Берегини!» На что Света Чекан мне ответила: «А ты знаешь, у нас в Беларуси раз в 2 года проводится праздник Берегинь». И так, на что я ей сказала: «Света, ты знаешь, что если мы там все вместе проведем праздник Берегинь, то каким-то образом произойдет объединение, ну пусть на ментальном плане, но какое-то объединение народа Белоруссии, Украины и России в нечто общее». Я не хочу сейчас о политике, я хочу о любви, потому что любовь – это то исцеляющее, то живое, что рождает новые и новые энергии, новую любовь, новые взаимопонимание между людьми, новые отношения, новые встречи, когда хочется открывать друг другу сердца. И мне недавно как раз попалась на глаза фраза «Открой дверь в свое сердце, и тогда кто-то войдет в него и зажжет там свет». Так вот, наверное, девчонки, наше призвание – это заходить в сердца людей и зажигать там свет, потому что мы же с вами маячки. Но теперь к практике у камина.
А, и эта практика посвящена памяти моей матушки Елене Дмитриевны Романовой. Мам, я тебя очень люблю. Редко говорила об этом, но вдогонку, вслед, я знаю, ты меня слышишь. Я сейчас вернусь в другое ресурсное состояние, и мы начнем. Если я буду закрывать глаза, это просто в медитативном состоянии, просто хочется побыть в потоке и говорить об этом. Давайте представим, что мы с вами в комнате, где есть камин, в котором горит живой огонь, трещат поленья, на полу шкур, возможно, медвежья, возможно, просто уютный ковер, два кресла-качалки, в одном из которых сидите вы, а в другом ваша матушка. Что вам хочется сейчас сделать? Что хочется предпринять? Чем отблагодарить ту, которая носила вас под сердцем, ту, которая вскармливала вас своей грудью, ту, которая учила вас первым словам, ту, которую вы любите, но давно не говорили об этом, давно не делились своим душевным теплом с самым родным человеком, с матушкой. Итак, вы можете налить чай для себя и матушки. Тепло согревает. Вы можете укрыть ее теплым пледом, ее ноги. Вы можете встать перед ней на колени. Вы можете целовать ее руки и говорить те слова благодарности, которые идут от самого сердца. А вы, девчонки, которые мои партнеры из компании доTERRA, и я знаю, что у Светы на курсе тоже есть люди, которые работают в доTERRA, сотрудничают с этой компанией, где эфирные масла терапевтического класса, они после того, как осыпят поцелуями натруженные мамины руки, они могут сделать ей ароматач, массаж кистей рук. Как это хорошо, как это благородно и как это благодарно. К такой встрече вы можете приготовить любимые мамины печеньки. Вы можете принести на эту встречу, пусть она даже ментальная, ее любимые конфеты. Вы можете включить диффузор и капнуть туда капельку масла, шепот. Меня это масло, это тоже масло компании доTERRA, называется оно Whisper, в переводе шепот. И как будто бы прошептать своей матушке: мамочка, я тебя так люблю, прости меня. У меня сейчас, вот, кстати сказать, при записи вот этот диффузор включен, и здесь именно масло шепот и цитрус близ. Я немножко вот так вот поставлю в сторону, чтобы дым не всегда был, но пусть он будет, как будто бы легкое облачко мы такое создаем. В реальном времени вы можете просто пригласить маму, например, на 8 марта в то место, где есть такой камин, где вы заварите своими руками чай только для нее. И девчонки, которые с корректорами работают функционального состояния, я точно знаю, что вы заварите маме чай на водичке, структурированной на КФС «Любовь». Потому что вы хотите передать ей эту энергию. И пусть у вас она сейчас истощена, это вам поможет усилить. Но я также знаю, что в общении, в этой практике с вашей матушкой у вас будет настолько энергии сердца, настолько высока вибрация энергии любви, что без всяких атрибутов вы сможете передать маме эту энергию просто так, ладонь в ладонь, целуя ее ручки. Благодарю тебя, мамочка, благодарю за то, что дала мне жизнь, за то, что вела меня по этой жизни, за то, что напитала меня знаниями, за то, что ты просто была
за то, что ты ушла, но приходишь в мои сны и всегда даришь мне какие-то подсказки, за то, что моя сила духа крепла день ото дня рядом с тобою, за то, что моя душа не зачерствела, за то, что ты была пани Лена, но также ты была баба Лена и мама Лена для всего нашего гарнизона, для всех мальчишек и девчонок, которым негде было жить, и они всегда ютились в нашей квартире, и молодые офицеры иногда даже годами жили в одной из комнат нашей неблагоустроенной квартиры, но все были так счастливы. Я думаю, они тоже вспоминают тебя с благодарностью. Мамочка, целую твои руки, целую твои ноги. Я твоя дочь Даша, я твое солнышко. Я помню, ты меня так звала. И это солнышко пришло сегодня, чтобы обогреть тебя, чтобы отдать все то тепло, которое ты дала мне. Помню тебя, благодарю тебя, люблю тебя.